Темнеет. Я устала. Уже? Я следующий. Ладно, сделаем это. Так ты устанешь. Помедленней. Если замедлится, пламя не разгорится. Давай быстрей. Еще, я говорю, давай быстрее. Быстрее, 3. Что такое, судорога? Мои руки. Я больше не могу. Давай я. Может, убьем его? Ты что, молишься? Хватит молиться. 3, все, хватит. Это так тяжело. А это не дым? Дым. Эй, дым! Погоди. Ну, давай. Дуй. Ну же, дуй! Получилось? Сухёк, готово? Проклятие. Дай попробую. Эй, У тебя получится. эй. Может, это поможет. Да, я иногда курю. И ты молчал? Берешь или нет? Поджигай.